Святой богатыри, что побили бы то идолище поганое. И так он слит из-за моря, принес кулик, принес девять замков, замыкай кулик зиму, отбирай кулик весну. Что и медвежью забаву. А ну-ка, Миша, покажи, как медок пьют. А еще покажи, как девица красная по воду ходит. Ух ты! Ага! На посаде, по лесаде расцветала три трава. Расцветала и завяла по лосечку сарафа. На гряде росла капуста, а сегодня стала куста. Там коза ее нашла, все поела и ушла. Милая, у меня глаз не черный, красоты твоей ненаглядной не сглажу. Как звать тебя, девица? Как величать тебя, красная? Кто меня знает, тот назовет. А кто не знает, мимо пройдет. Не сойти мне с места, девица. Ноги в землю вросли. Не уйду, пока не назовешься. А зачем тебе имя мое? Полюбилась мне краса твоя. Надо же знать жениху имя суженой. Не бывать тебе моим суженым, добрый молодец. Никогда не бывать. Что так? Али я лицом не вышел, али умом я не дошел. Про лицо я не говорю, а про ум не знаю. Ну, пытай-ка, не знаешь. Да как же мне тебя испытывать? А уж это сама придумывай. Но коли на спор дело пошло, ладно. Три загадки я тебе загадаю. Загадывать? Загадывай. Вот моя первая загадка. Oh!
ехать мне домой с поля бранной славы. Дай дорогу, лес ты мой, друг ты мой кудрявый. Конь мой, конь, звени, звени, легкою подковою ждут меня золотые дни, очи васильковые. Вся земля весной, волей долгожданной, обнимает край родной лаской несказанной. Конь мой, конь, звени, звени, легкою подковою ждут меня золотые дни, очи Васильковые. Вся святая наша Русь мне летит навстречу, побеждая смерть и грусть жизнью долговечной. Конь мой, конь, звени, звени, легкою подковою ждут меня золотые дни, очи васильковые. Что улыбаешься? Чему смеешься? Рад, небось, что домой вернулся. Здравствуй, здравствуй, красавица. Что надулась больно? На что сердишься? Аль не рада ты красну солнышку? Аль веселью моему завидуешь? Не квакай, не квакай, не Насте наквакаешь. Отгадать нетрудно. Есть уже у тебя суженый. А теперь отгадай, кто мой суженый? Добрый молодец твой суженый. А коли так, загадывать ли третью загадку? Загадывай. Кого любить должен добрый молодец? Больше отца с матерью, больше света белого. Красоту твою, девица, очи твои ясные, уста твои сахарные. Не отгадал ты, добрый молодец. Умом ты, видно, не дошел. Отворот, крутой поворот! Сватала Марью, да не пошла.
никак и впрямь не Настя наквакала. Ах ты негодная! Кто ты? Я русский воин Никита. Подойди поближе, друг родной. Умру сейчас. Спасибо, что пришел. Много порубил я нечисти поганой. Девушка, она живет в посаде. Нет украши ее на всей земле. Встретишь, передай, что отгадал я ее третью загадку. Больше отца с матерью, больше света белого. Любить надо родную землю. Так? Так. Спи спокойно, богатырь. Передам я девушке, что отгадал ты ее загадку. Марьюшка, суженая моя.
О чем горюешь, добрый молодец? Как же мне не горевать, когда стряслась такая беда? Что случилось? Скажи, какой злой ворог прошел по земле нашей? Черным коршуном налетел Кощей Бессмертный. Кощей? Смотри. Кощея, посчитаю с ним за слезы матерей, за вдовий горе, за обездоленных сирот. Найдешь ли его? Найду, из-под земли достану. Послушай меня, молодец. Царство Кощея в каменной горе, за железным тыном. А железный тын тот от земли до неба, на краю света белого. Дойдешь ли? Дойду. Силы у Кощея столько, сколько змей-гадюк на болотах, сколько черных туч в небе пасмурном. Осилишь ли? Осилю. Знаю. Нет на всей земле горячее сердца русского и отважнее. Да горе-то в том, что бессмертен Кощей. Смерть его далеко запрятана, глубоко схоронена. Нет для нечисти лютой бессмертия. Только доброе будет вечно жить. А коли придет мой смертный час, другой русский воин смерть Кощея добудет. Я тебя словом, как железо огнем пытал. Помни, нет ничего святее родной земли. В ней сила народная. Наклонись, Никита Кожемяка. Возьми горсть родной земли. За нее бейся. Клянусь. Выручу нашу землю от поганого. А за то, что ты не обидел убогого, не погнушался беседою, сними с меня эту шапку. Она непростая и в беде пригодится. Добрый путь, богатырь. Спасибо на добром слове. Прощай, старичок, сам с перст, борода семь верст.
Дунец, разве ты не знаешь закона? Нет. С той поры, как покорили наше царство, каждый поклоняется священному изображению шакала и платит ему дань. Кто же полонил вас? Кощей бессмертный. Кощей? Сойди с коня. Поклонись, чужеземец. Ну что тебе стоит? Нам ведь тоже противно, но мы кланяемся. Смерть ждет тебя, путник, если ты не сойдешь с коня. Волкам и шакалам поганым я кланяюсь стрелой каленой, а дань плачу мечом булатным. Судья повелителя нашего. Ты? Нет, я великий судья повелителя нашего, сына созвездия Козерога. Буду сейчас творить суд скорый, но справедливый. Как тебя зовут, Булат Балагур? Меня? Меня. А, тебя. Ах, меня. Меня зовут Булат Балагур. Так, сколько тебе лет, Булат Балагур? О, справедливый судья, мне столько лет, сколько умных мыслей в голове моего осла. А много ли умных мыслей в голове твоего осла? Ровно на одну больше, чем в твоей голове. Не очень он умен, твой осел, Булат Балагур. Что поделаешь, господин судья, осел? Отвечай мне на последний вопрос. Зачем ты хотел украсть ковер-самолет? А если я скажу неправду, что мне будет? Ты распростишься со своей головой. А если правду? Тогда твоя голова распростится с тобой. Цена одна, хоть товары разные. Я хотел похитить ковер-самолет, чтобы добраться до царства Кощея. А зачем ты хотел добраться туда? Меня очень беспокоит его шея, о благороднейший судья. Разреши узнать, почему она тебя беспокоит, о почтеннейший Булат Балагур? А мне очень давно хочется свернуть ее. Отруби ему голову как можно скорее, иначе мы сами скоро останемся без голов. Что, впрочем, для тебя, мудрейший судья, не имеет значения. Thank you.
Надо входить медленно, со спокойствием. Ведите, ведите! Благодарю тебя, смелый Витязь. Ты спас меня от плахи палача. Но скажи мне, куда мы летим? На Кощея. О, ради этого я готов ни спать, ни есть, ни пить. Вот тебе моя рука, брат. А ли жизнь тебя опостылила, Булат Балагур? Прекрасна жизнь. Я всегда жизнь любил. А теперь жизнь люблю больше прежнего. Вот тебе моя, брат.
Ты жив, Булат Балагур? А, почти. Так вот оно, царство Кощеева. Высоко залетел, проклятый. Высоко залетел. Да вот куда сядет? Смотри. Марья Мариевна. Проснись, моя радость, проснись, моя желанная. Не дышит. Умертвил ее проклятый Кощей. Не горюй, брат. Отомстим злодею. Thank you.
Кощей. Как спалось тебе, красавица, какие сны видала? Видала я родной посад, реки голубые, нивы золотые. Зря думаешь о них. От посада твоего уголья остались. Черной грязью реки текут, хлеба моими конями вытоптаны. Нет богаче меня никого в этом мире. Будешь жить по локоть в золоте, по колено в серебре, по грудь в бархате. Что мне бархат твой, что золото? Мне бы веревку длинную, да покрепче сук, чтоб висел ты на нем, да не сваливался. Кощей бессмертный перед тобой. Отвечай в последний раз, согласна ли быть моей женой, не то? Погоди, погоди, раз уж так разговор обернулся, откроюсь я тебе. Больно старый ты, Кощеюшка. Вдруг помрешь скоро, что я делать буду? Не бойся, красавица, не умру я никогда. Я бессмертен. Стой, Никита, стой, не время еще. Так как же, красавица? Боюсь я тебя. Не бойся, я ласковый. Какой же ты ласковый, бессердечный ты. Нету, говорят, сердца у тебя. Есть у меня сердце, есть. Только далеко оно спрятано, глубоко схоронено. Не верю я тебе. Послушай меня, красавица. Никому я этой тайны не открывал. Тебе открою. Вот теперь, Никита, слушай хорошенько. Сердце мое я спрятал в черном яблоке. Черное яблоко, то растет на черном дереве. Дерево, то стоит на черной горе. И коли подойдет к тому дереву человек с бесстрашным сердцем, на его глазах расцветет лист, из листа цветок, из цветка яблоко. И кто то яблоко переломит, найдет сердце мое. Но кто найдет его, сам окаменеет. Так значит, не бессмертен ты. Ну, теперь веришь, что есть у меня сердце? Теперь верю. Только горько мне, что яблоко этого не могу я разломить. Проклятая! Я, властелин мира, утвердив стол под земли до неба, могу всю вселенную повернуть, а тебя не поверну, слабая женщина. Не повернешь. Так будешь спать вечно. Только тогда ты проснешься, когда умру я, а я бессмертен.
сгинь, проклятый. Марьюшка, суженый моя. Никитушка, сокол мой ясный. Да как же ты забрел сюда на свою погибель? За тобой пришел за красным солнышком, да за смертью пришел за Кощеевой. Да не здесь она хранится, Никитушка. Далеко отсюда он спрятал ее. А кто забрел сюда, нет тому выхода. Знаю, все знаю, Марьюшка. Да как же мы выйдем отсюда? Есть у меня шапка-невидимка. Накроемся ею. Никита, беда. Доставай скорее шапку-невидимку. Пропала. Пропала шапка. Бежим. Может, пробьемся. Нет нам выхода. Есть у нас выход, только... Говори скорее, Булат Балагур. Уйдем отсюда путем Кощея. Где же этот путь? Указывай. Перстни твоем, девица. Если бросить его... Молчи, Булат. Если снимет она этот перстень, заснет вечным сном. Прощай, Никитушка, помни о своей суженой. Что же ты сделал, Булат Балагур? Не печалься, Никита. Уничтожим Кощея. Проснется твое ясное солнышко. Торопись, богатырь. Торопись. Зачем сюда пришел? Зачем пожаловал? Пришел силу твою вражью испробовать. Где тебе мою силу пробовать? Я тебя на одну руку возьму, другой прихлопну. Только мокренько будет. Не хвались со двора едучи, а хвались ко двору подъезжаючи. Я не сказки с тобой пришел сказывать, а на смерть воевать. Родная земля, защити. Встань, сила народная! Thank you.
И кто яблоко переломит, найдет сердце мое. Но кто найдет его, сам окаменеет. Почему ты лететь не мог? Лети, чистый голубь, лети. Разнеси по всему свету, что нашел я сердце Кощея. Прощайся с белым светом, змея. Чуть. Какой роздых? Обмануть хочешь? Вот когда не будет у тебя ни одной головы, тогда и отдыхать станем. После грозы лучше старого, краше прежнего расцветает Русь. Слава!